Туран. Один использовал, даже не добил до конца его. Ну, не буду уже добивать, потому что, чтобы машинка не напрягалась. И ставлю такой же. Хочу сказать, что очень хорошие диски из тех, которые я использовал, дистаровские. Старые дистаровские, которые не подделывали, и новые дистаровские, которые, ну, уже совсем не то. Вот эти диски, среди всех, что я пользовался, самые лучшие. Вообще, ну, вообще у меня только восторг от них. Широкая вот такая вот, такой алмаз широкий. За счет этого бороздка, которую он режет, получается широкая, и когда вертишь строборезом лево-право, он не закусывает из-за того, что ширина такая. Режет очень быстро. Как сказал мой друг, как будто бы фломастером по стене ведешь. Сразу появляется надрез. В общем, дисками довольны, очень хорошие.